Какая часть планера самая многострадальная? Чаще всего страдает хвост. Вот эта часть. Красочный слой страдает, потому что надевается колесо. Но что еще хуже, при жестких посадках, при посадках в поля, при так называемом циркуле, когда планер поворачивается в ту или иную сторону на поле, зацепляется за какую-то растительность, часто хвостовая балка может ломаться. И ломается она примерно в одном том же самом месте.